Добро пожаловать, друзья, на канал Фактограф. Сегодня мы поговорим о самых опасных женщинах. Они – загадочные фигуры, способные перевернуть мир в одночасье, но зачастую платившие за это высокую цену. Их имена вызывали одновременно восхищение и страх, а их деяния оставили неизгладимый след в истории. В этом видео мы познакомимся с самыми опасными женщинами, исследуем их жизненные истории, разгадаем тайны их власти и влияния и попытаемся понять, что сделало их такими опасными и могущественными. Готовы к захватывающему путешествию в мир женской силы? Тогда поехали! Гизельда Бланко. Она была безжалостным криминальным авторитетом, чье имя наводило ужас в Майами 70-х и 80-х годов. Она убивала людей, потому что ей не нравилось, как они на нее смотрели. Ее называли крестной матерью кокаина и черной вдовой. Ее обвиняют в смерти 250 человек, среди которых 3 ее бывших мужа. Гизельда Бланко родилась в Колумбии в 1943 году в неблагополучной семье. Ее мать была проституткой и алкоголичкой. С детства девочка занималась воровством, затем столкнулась с сексуальным насилием со стороны отчима. Она ушла из дома. До 20 лет карманница занималась проституцией. В 1964 году по поддельным документам Бланко переехала в США. Вместе с супругом она стала продавать наркотики, и такой бизнес приносил Бланко доход порядка $80 миллионов в месяц. В 1975 году против нее возбудили уголовное дело, однако Гизельде удалось избежать наказания. 17 февраля 1985 года Бланко арестовали. Ее обвиняли в сговоре с целью производства, импорта и распространения кокаина. Она была признана виновной и приговорена к 15 годам лишения свободы. В 2004 году Гизельду освободили и депортировали в Колумбию. В 2012-м наркобаронессу застрелил мужчина на мотоцикле возле мясной лавки. Сработал закон бумеранга, ведь убийства на мотоциклах были излюбленным методом Бланко – расправляться с людьми. Мария Личарди – первая крестная мать итальянской мафии. Такое прозвище имеет Мария Личарди в мафиозных кругах. Также из-за небольшого роста ее называли Пиколинна и из-за хорошей репутации принцесса. Говорят, что она была харизматичной, спокойной, высокоинтеллектуальной, безжалостной, боссом боссов в мафиозной организации, базирующейся в Неаполе. Мария Личарди родилась в пригороде Неаполя в 1951 году. Она выросла в семье убийц и членов Каморры. Мария пришла к власти в мафии, когда 2 ее братьев арестовали, став первой женщиной-боссом клана, стратегического центра хранения и незаконного оборота наркотиков. Более того, она стала главой альянса Секандильяно и полностью прибрала Неаполь к своим рукам. Мария не только расширила старые интересы Каморры, но и начала торговлю людьми. В соседней Албании закупались девушки и продавались в другие страны. Тех, кто не подходил для продажи в рабство или оказывались невостребованным товаром, убивали. Первый раз Личарди арестовали в 2001 году и освободили в 2009, после чего, по мнению полиции, она возглавила собственный мафиозный клан. 7 августа 2021 года итальянские правоохранители снова задержали 70-летнюю Марию Личарди, и сейчас она отбывает наказание. Русские амазонки. В России было много преступных группировок, но ростовская банда амазонок была особенной. В нее входили не только мужчины. История началась в 1997 году, когда 27-летняя замужняя женщина Инесса Тарвердиева закрутила роман с 18-летним студентом Романом Подкопаевым. Роман избавился от мужа женщины, и возлюбленные стали жить вместе. У них даже родилась общая дочь, и со стороны они выглядели как образцовая семья. Но Роман не собирался останавливаться и решил избавиться еще от бывших любовников Инессы. Затем к банде присоединилась дочь Инессы от первого брака Виктория, сестра Романа Анастасия и ее муж Сергей Синельников, сотрудник ДПС, который был наводчиком для совершения преступлений. Банда начала орудовать в 2007 году. Врываясь в частные дома или совершая нападения на автомобили, преступники хладнокровно убивали и грабили пассажиров. Убийцы не щадили никого. На их счету десятки жертв: полицейские, курортники, дети. Членов ростовской банды задержали в сентябре 2013 года после очередного убийства и ограбления. В результате перестрелки были убиты Роман Подкопаев и один из сотрудников полиции. Клаудия Очио Феликс. Клаудию называли самой сексуальной бандиткой Мексики, Ким Кардашьян преступного мира.
императрицей банды Лос Антракс и наркобароншей. Высказывались предположения, что она была руководителем отдела убийств при знаменитом наркобароне Эль Чапо. Более того, она была главой именитой группировки Лос Антракс. Правда, сама Клаудия называла это ложью и клеветой. Но кое-какие ее фото доказывают обратное. На своих страничках в социальных сетях Клаудия обожала позировать с оружием. Да, мафиозный босс в соцсети – это что-то новенькое. Судя по снимкам, АК-47 и АК-74 – ее любимые модели. По словам экспертов, все оружие нестандартное, собранное явно под заказ. Причем оружие, фигура и роскошная жизнь – это то, что она регулярно публиковала в соцсети. Почему я говорю о ней в прошедшем времени? Потому что 14 сентября 2019 года Клаудия была найдена мертвой при загадочных обстоятельствах. По предварительным данным, причиной смерти стала легочная аспирация – попадание жидкости в дыхательные пути. По другим данным, Клаудия могла умереть от передозировки наркотиков. На момент смерти ей было 32 года. Банда блондинок. В Бразилии большие проблемы с преступностью. Банды торгуют наркотиками и оружием, участвуют в разных конфликтах и нередко нападают даже на полицейских. Несколько женщин-блондинок тоже решили сколотить свою собственную банду, которая сильно отличалась от брутального местного криминала. Все участницы банды имели неплохое образование, знали как минимум пару иностранных языков и тщательно следили за своей внешностью и одеждой. Вся суть их деятельности заключалась в похищении богатых дам, внешне похожих на какую-либо из представительниц банды. Часть блондинок удерживала жертву под прицелом, пока другая часть снимала наличные с банковских счетов или расплачивалась карточкой за электронику и дизайнерскую одежду. Затем жертву отпускали. По словам полиции, грабительницы работали с 2008 года, и за 4 года они ограбили 54 женщины. В 2012 году бразильские полицейские арестовали 2 мужчин и женщину, подозреваемых в организации банды блондинок. Сандра Авила Белтран. Самая известная женщина, вовлеченная в наркоторговлю в Мексике. Она работала с картелем Синалоа, который до своего ареста возглавлял наркобарон Эль Чапо и получила прозвище «Королева Тихого океана». Белтран была в нелегальном бизнесе с конца 80-х до 2007-го, когда ее арестовали. Женщина отсидела 7 лет в тюрьмах в Мексике и США. Ее имя не раз звучало в криминальных сводках и газетных заголовках, а история жизни была экранизована и упомянута в литературе. Сандра родилась 16 октября 1960 года в городе Мехикали на границе США. Ее дядя Мигель Анхель Феликс Гальярдо был основателем гвадалахарского картеля в Мексике, процветающего благодаря контрабанде кокаина. В прибыльный бизнес была вовлечена вся семья, поэтому Авила Бельтран с пеленок знала эту кухню изнутри. Кроме того, в молодости она крутила интрижки с известным мафиози. Со временем девушка добилась невероятных высот в бизнесе. Полиция приписывает ее приход к власти в мире наркотиков прежде всего ее отношениям с Эспинозой Рамиресом по прозвищу «Тигр», который считается важной фигурой в колумбийском картеле Норте дель Валье. После освобождения из тюрьмы крестная мать жила в тени. Но летом 2021-го она активно начала вести подкасты и аккаунты в социальных сетях. Банда Гулаби или Розовая банда. Это индийское объединение женщин из низших каст. Они одеваются в ярко-розовые сари и носят при себе боевые посохи лати. А еще участницы банды нападают на тех, кто, по их мнению, ведет себя несправедливо по отношению к женщинам. Банда Гулаби возникла в 2006 году в штате Уттар-Прадеш, одном из беднейших, коррумпированных и патриархальных штатов Индии. Основательницей и главным идейным вдохновителем розовой банды является Сампат Пал Деви, которая вышла замуж в 12 лет за продавца мороженого, а в 15 родила первого ребенка. Однажды Сампат Пал увидела, что соседку бьет муж, и вступилась за нее. Она и еще 5 женщин взяли палки и избили мужчину в поле. В тот день они объявили, что никто не смеет бить жен. Так началась история борьбы Сампат. Позже она ушла от мужа и покинула деревню. Она собрала женщин-активисток, чтобы бороться с несправедливостью. Члены банды избивают палками насильников, коррумпированных чиновников, мужчин, поднимающих руку на своих жен, и даже беглых женихов.
Они стараются задеть гордость жертвы, уничтожить ее морально. Общая численность розовой банды составляет порядка 500 тысяч человек. И пока что ни одну участницу не привлекли к какой-либо ответственности по закону. Джуди Моран. Джуди Моран родилась 18 декабря 1944 года. Она заслуженная глава семьи Моран, группы печально известных преступников из австралийского Мельбурна. Семья Моран получила свою известность еще будучи наркоторговцами. В свое время ее члены наводили ужас на жителей города. В период с 1998 по 2010 годы семья развязала криминальную войну, в которую были вовлечены едва ли не все преступные группировки Мельбурна. В результате были убиты около 40 человек, в том числе 2 сына Джуди Моран и 2 ее мужа. Одной из жертв мафиозного конфликта стал брат мужа крестной матери австралийской мафии. Мужчину хладнокровно расстреляли в упор прямо у барной стойки, когда он делал глоток пива. Наверное, вы подумали, что родственника Джуди убили конкуренты. Но нет, сама Моран заказала брата своего мужа за то, что он задолжал ей всего $2000. 9 марта 2011 года суд присяжных признал Джуди Моран виновной в заказном убийстве. Главу австралийской мафиозной семьи приговорили к 26 годам лишения свободы. Сукебан. На японских островах, где традиционно в обществе верховодили мужчины, после Второй мировой войны все изменилось. Женщины стали более независимыми и начали составлять мужчинам конкуренцию в различных сферах. Именно тогда на улицы вышли девушки, которые занимались разбоем, грабежами и воровством. И это все не ограничивалось лишь дерзким внешним образом или хулиганством. Женщины совершенствовали навыки владения оружием и обучались боевым искусствам. Так появились женские японские банды сукебан, которые бросили вызов образу правильной японской школьницы. Сукебан носили даже в школе яркие носки вместо положенных белых, укороченные блузки при юбках макси, засученные рукава и специфические татуировки. Многие украшали одежду вышивкой эмблемы своей группировки, которых в больших городах Японии существовало очень много. Несмотря на попытки властей подавить культуру женских преступных группировок, в 80-х и 90-х годах банды только росли. Самой крупной в истории Японии женской банды являлся Союз бандиток Канто, в котором состояло более 20 тысяч девушек. Их авторитет был настолько высок, что с ними считались даже мужские группировки якудза. Сукебан оставили глубокий след в японской масс-культуре. Они стали популярными персонажами фильмов, японской фантастики, манги и аниме. Анна Гристина. Образцовая мать 4 детей и любящая жена. Она жила в США в небольшом городе Монро в округе Ориндж и занималась разведением поросят. Но у этой женщины была темная сторона. Никто даже не подозревал, что уроженка Шотландии Анна содержала публичный дом в Манхэттене, где элита политики и бизнеса Нью-Йорка пользовалась услугами дорогих проституток. Дамочка заработала $10 миллионов на торговле девушками. Поговаривают, что ее бизнес прикрывали не только бандиты, но и политики, работники полиции, таможни и прокуратуры. В феврале 2012-го Анну Гристину арестовали в качестве главы организованной преступной группировки, которая занималась торговлей людьми. Удивительно, но за столь тяжкое преступление ей дали всего 6 месяцев тюрьмы. Виновной она себя не признавала, клиентов не называла, и через 4 месяца ее освободили под залог. В сентябре того же года Гристина по соглашению с прокуратурой признала себя виновной лишь в одном эпизоде – потакания проституции. На этом у нас все, друзья. Делитесь с нами в комментариях, какая история впечатлила вас больше всего.